Державна прикордонна служба України з 2019 року, контрактник. Ход війни у них взагалі не змінився. Тому що вони там руйнували, то роблять то і в нас руйнуються. Було багато смертей з місця населення, те же саме, як і у нас зараз. Нічим не відрізняються, нічим вони не поменялися. Їх треба душити. Когда нас вывели на Волноваху, ко мне пришли сведения. Ну, позвонила кума и сказала, что моя семья пахнет. Да, и после этого мне терять больше нечего было. Я выполнял то, что другой бы человек не сделал. Мне уже под 60. Кто скажет? Никто. Я через день одеваю броню и бегаю. Потому что я знаю, сегодня я здесь, а завтра так. Нам звонят, сообщают, что треба. Наша работа это выполнять взрывные предметы, осколочные фугасы, кумулятивы для уничтожения противника. Если раньше мы просто брали попсовывала, там чуть-чуть засыпала дроби или еще что -то. Так мы сюда уже можем добавить, например, напалма, можем добавить блин, любую сумму, Мы уже показывали, что мы сами делаем, сами расколочиваем, сами, блин, вот это все делаем. Все все И отправляем хлопцам, какие говорят, это добро этих поболее, а вот давай у сторонку. Это же основная точка, откуда выходит быка. Вы же понимаете, если сюда упадет что-то, здесь воронка побольше фаба будет. Все видят, что Державная Прикордонная Служба – это щит краины. В Державной Прикордонной Службе Украины потребны все люди. А мы вас здесь обучим, воспитаем и будете щитом Украины. Только так вы нам потребны.